собираем э, вот в этом формате погодживанию комиссию для рассмотрения градостроительной документации. Э, по сути дела, в этом составе, и которые я полностью, не все сегодня смогли прийти, но дали свое согласие, участвовать в этом мероприятии. В таком формате город еще не собирал состав для обсуждения, потому что, как правило, мы знаем, есть типовые или уже привыкшие уже для рассмотрения градостроительных вопросов. Это местоподельная рада, рассмотрение направлений спилки архитекторов. В общем -то. Но рассмотрение сегодняшнего пакета документов, которые связаны с разработка измен до генерального плана теперь замывание проекта занувания территории проекта ПДП который тоже сегодня уже определен и вступил в стадию рассмотрения требует в общем то мы видим практика создания такой комиссии то есть сегодня давайте остановимся на том что мы показываем примеры всех вопросов видим их качество их возможности и начинаем, я так думаю, даже на этих вопросах, которые мы высадим, появятся какие-то комментарии, тоже могут быть, мы параллельно можем с ними работать. А в целом, по сути дела, все-таки начнем работу погоджевальной комиссии и обсуждать с громадской эти пытания.